Доброе утро! Рябиновый напиток в студию. Зимой птички едят красную рябину. У них много энергии, чтобы перезимовать. И мы сделаем энергетический напиток из рябины. Берем веточку рябины, стаканчик воды теплой, блендер все это дело. Меду можно немножко добавить. Перекручиваем, процеживаем через ситечко. Получаем такой рябиновый энергетический напиток. Рыженький, солнечный. Вот. Рябина немножко сгущает кровь, поэтому ее можно с облепихой, с лимоном сделать напиток такой. Как вариант.